Вся пизда. Свет ёбнули. Снимаем блог, итак, всем привет. Блять! Прямо била? Дай позвонить Варе. Не-не-не, тут нельзя. К сожалению, блядь. Да ёбаный в рот, кто свет выключает? Ага, сейчас буду. Первый боец готов! Снимай, ёп. Иди. Первый боец готов, Самое правдоподобное, что я блядь. Да блядь, отойди нахуй. Нормально?